счастье мое заплутала в чужих краях. Пылью дорог запорошила след. Слепо но потому и бредет подмог, Тянется срок перекатами лет, тянется срок перекатами лет. Трудно ему кочевать без поводы Знай, до дожди, до стена не я Ну почему пропадает оно зазря? Ты погоди, я на помощь приду. Ты погоди, я на помощь приду. И по весне я оставлю родимый дом. И ясный рассвет повстречаю в пути. Выпали мне три дороги все на подъем Выбора нет, просто надо идти Выбора нет, просто надо идти Здравствуйте, мои дорогие друзья! С вами по-прежнему живой музыкальный дневник. И я, автор-исполнитель Юрий Брыгин. Постаревший на год. Сегодня на календаре 28 сентября 2013 года. Мы еще в том веке, как правило. И вот вчера со своими друзьями, подругами я уже скромно, я бы сказал, ввиду своих не юных лет, отметил свое 59-летие. Вот нынешние эти все экстрасенсы и прочие рекомендуют девушкам особенно. Ну, просто заболела не только России, но и ближнее зарубежья. Вот и утром выйди, встань, Разуй глаза, посмотри на себя в зеркало и скажи, я самая красивая, я самая там, умная и самая прекрасная. Ну, нам, мужикам, вообще об этом говорить грешно. Вот. главное что красит человека, это, высокопарно говоря, душа, его поступки его жизнь. И как говорила великая моя Плесецкая, жрать надо меньше, тогда мы будем стройные, звонкие и прозрачные. Вот так вот я вам сказал то, что к 59, теперь шестой десяток пошел я, человек действительно преклонного возраста. Но как это ни странно, с каждым годом я нравлюсь себе все больше и больше, глядя на себя со стороны, глядя на свое скромное, поэтическое, авторское, исполнительное, исполнительское творчество, тоже начинаю что-то для себя открывать уже, как бы встречаясь с другим, Юркой Брыгиной. А в этих... В книжках моих в этом ящике записаны разные из моей жизни, разные периоды, разные влюбленности. Вот опять я слегка влюблен, и это замечательно, хотя в большом смысле любовь – это очень серьезное и замечательное чувство, которое дано не каждому. И вот под впечатлением видимо этих своих э, пред предюбилейных романтических дней, встреч и так далее, я вспомнил вот эту песню, с которой я начал нашу встречу «Заплутавшее счастье». И оно внесло меня в год 89 когда была написана эта песня. Конечно, я всегда, когда песни пишутся, я всегда слегка влюблен. И было мне что вспомнить. Это был период между двумя моими, моими <связать> женитьбами, с позволения сказать. Ну, счастье, оно как-то, видать, прошло мимо и по сию пору бродил. Но вам я хочу пожелать, чтобы вы как бы обретали, находили свое счастье Каждый в своем, конечно, и, и в женщине в том числе пораньше. Так что желаю вам всем счастья, удачи, будьте все здоровы!